Здравствуйте. Здравствуйте. Андрей. Анна, очень приятно. познакомиться. Все. Прошу вас. Да, пойдемте. Зовут меня Андрей Ветер, это мой псевдоним ветер, да, вы уже, наверное, в курсе. Занимаемся мы чем? Занимаемся тем, что внедряем в общество альтернативные источники энергии. Мы занимаемся и разработками, вот у нас есть наша разработка уже первая, на основе Могилянки сделали портативную солнечную зарядку для мобильных телефонов, для планшетов. Самое серьезное во всем вот этом движении это было то, как мне пришла эта идея. Я в бывшем, э, или в бывшем, или в ну, бывших, наверное, не бывает. Моряк штурман дальнего плавания. И вот посреди Тихого океана. Мне просто взорвало мозг мысль, которая сейчас и есть наш лозунг ⁇ это хватит копать планету вот, ⁇ э, Хватит выкачивать нефть, газ. И нужно развивать альтернативные источники энергии. Начал я с того, что я развивал совершенно другое направление. Я, когда вернулся с моря, столкнулся с жестокой реальностью. Это было в 2010 году, 2010-2011. С той реальностью, что альтернативная энергетика у нас в стране просто никому не нужна была. Почему не нужна? Потому что газ дешевый, электричество вообще копейки стоит. В принципе, наши клиенты были это либо труднодоступные места, где нет возможности подключить электроэнергию внешнюю, и второй тип людей это фанатики, которые просто фанатеют от, этого, от этих видов энергии. Ну, в принципе, всем остальным это не нужно было. Были сложности с поставщиками, были сложности с тем, что нет клиентов, как их искать, этих клиентов, как с ними вести диалог, что им предлагать. Ну, пришлось, когда ты никогда в жизни не думал о таком направлении, когда ты связывал свою жизнь с морем, и тут резко такой поворот событий, пришлось просто переучиваться. И что самое главное, нет учителей. В альтернативной энергетике. Вот. но ну, ничего, нашлись и учителя, нашлись и поставщики, и меняли поставщиков, и были и компаньоны, которые некрасиво поступали. Ну ничего, мы не сдаемся, мы идем вперед. У меня каждый день как новая жизнь. Вот сегодняшний день это успех. Как минимум, я хочу, чтобы мы стали основным поставщиком на украинском рынке по альтернативной энергетике. Я хочу, чтобы у нас было свое производство по солнечным коллекторам. Очень сильно хочу развивать ветроэнергетику в нашем регионе, потому что роза ветров у нас речка и тому подобное. Поэтому это очень перспективно и очень нужно нашему региону. А в дальнейшем я хочу, чтобы весь мир был в альтернативной энергетике. Людям я помогаю, потому что я знаю, что они становятся как минимум независимыми в энергетическом плане. Ведь всю историю человечества люди хотели быть независимыми, то от государства, то ли от других людей. А здесь есть возможность, наше государство на сегодняшний день дает зеленый свет стать хотя бы независимым в энергетическом плане. Поэтому я знаю, что я им помогаю. Плюс ко всему, они с помощью альтернативных источников энергии могут на сегодняшний день зарабатывать деньги. С помощью подключения зеленого тарифа и торговать электроэнергией. Поэтому что еще нужно для мотивации? Ты помогаешь людям, ты помогаешь своей матушке планете. Иметь нужна цель. Цель, которая бы тебя всегда мотивировала, которая бы не давала тебе возможности сдаться, и ты всегда ее держался в своей голове, видел ее и шел к ней маленькими-маленькими шажками. Второе, это же конечно дело, которое бы тебя вдохновляло, которое бы, которым бы нравилось тебе заниматься, с помощью которого бы ты мог себя реализовывать и третье это всегда должны быть наставники которые бы делились своим опытом своим накопленными знаниями зачем с ними умирать <связано> нужно их передавать поэтому ну, вот это самое главное три три вещи которые обязательно нужны для бизнеса ведения бизнеса